3 признака, что кишечник вашей собаки кричит о помощи. Первое, она постоянно чешется. Второе, лижет лапы без остановки. И третье, часто трясет головой. Так тело собаки показывает, что внутри сбился баланс. Большинство людей даже не в курсе, что 70% иммунитета собаки живет именно в кишечнике. И когда микрофлора нарушена, то страдает кожа, уши и общее самочувствие. Поэтому здесь очень важно не только мазать и мыть снаружи, но и помогать изнутри. Например, я выбрала просто пробиотики от Харли. У них натуральный состав, отличные отзывы, кстати, на ВБ, и они реально помогают вернуть баланс. С тех пор моя собака стала намного спокойнее, перестала чесаться и шерсть снова блестит. Артикул на пробиотик, которым мы пользуемся, я оставлю в описании.